<laughs> okay. Uh, it was a good game. I hate losing by one point. I mean, it's it's just not fun. Uh, what else? Uh, just a tough game. Um, questions? Там. So close, man. That's the prize. So close. I really wanted this game for my birthday too. Е, сьогодні окей на день народження і він хотів перемогу в цій грі, якраз на свій подарунок. Дуже хотів. Обій. Ви стил ви got chances. Ой, ой, it ain't over till it's over. серія ще не завершена і у нас ще є шанси виграти. Ну что, давайте Сейчас Хорошая игра. Не знаю, не могу пока ничего сказать. Старались, что-то получалось, что-то не получалось. Но далеко отпустили будивельник в четвертой четверти. И... Нагоняли-догонялись. Вот. Надо было, может быть, немножко раньше включать последние резервы. Говорил в тайм-ауте, нам ну, вот столько одно. Надо отыграть последние пять минут максимально. Кое-что получилось в защите. Но в нападении вы видели. И фалы промазаны, из под кольца промазаны. Пару решений было неправильно принято. И трехочковые не забили, которые так. Крутанулся по кольцу и вылетел. Поэтому вот я не люблю слово удача. Поэтому оно далеко отпустили будильник. Нельзя их отпускать, надо с ними играть очко в очко. Тогда у нас есть шанс. Когда они чувствуют уверенность в себе, имеют право на ошибку, имеют право на... Тогда тяжело с ними бороться. Павел Зборенко у нас хорошо начал, но потом, как с ним что случилось? Он молодой еще, но вы прямо от него хотите. Он хорошую игру провел сегодня по сравнению с предыдущей. Еще ему надо время, время, время. Он нигде не был лидером. Тут он раскрывается, может не в каждой игре, но раскрывается, чувствует себя все более уверенно. И только приветствую. если человек подошел сказал... У меня завтра две тренировки. Я говорю, завтра у команды выходной. Он говорит, нет, у меня две. И утром, и вечером. мне нравятся такие люди, которые не опускают руки, борются и хотят совершенствоваться. После окончания регулярного сезона вы сказали, что если Галер хотя бы одну игру из Киева, вы пешком вернетесь из Киева. Если Львова идти ближе, вернетесь пешком? Без быстро побегу. Побегу, не знаю, там как быстро, но побегу. Таких быстрее. Ну, мне кажется, да, там разница. Не привяжут к автобусу, там, знаете. Рассказал, так надо выполнять. Но для команды это плюс, то, что встреча будет в Львове? Э, ну, знаете, как э, э, то говорили Киев, там, ну, в принципе, нам, конечно, если так, то я думаю, что и болельщикам ближе добраться, и львовские болельщики будут болеть за нас. Я думаю, что, естественно, нам будет лучше и забудевельник не будет иметь своих зрителей. Поэтому, конечно, это не так, как здесь. Здесь очень хорошая атмосфера. Мы хотим еще одну Хорошо, Филиппов, да. да. Хотел оставить именно на последнюю секунду вот Фол и чтобы у нас была последняя атака на той стороне.